Да, они как выбирают одно-два места. Город, населенные пункты и обстреливают. Такие же потужные. Россия планирует такие же потужные обстрелы. Какой-то момент, да, потом, видите, уход от этого идет. Что-то должно произойти. Когда они будут, ну, Производство, видите, вот то, что мы смотрим, производство. Лечебные учреждения, вода. Центр остается, вот все, что связано с водой, энергетика, дети. Ну, собственно, перемещение и передвижение ничего нового. Что-то их вынудит ну, отказаться от таких планов. Посмотрим. Також представники альянсу заявляли про те, що за їхніми прогнозами буде надзвичайне посилення наступальних боїв, наступальних операцій на території Сумської області та Запорізької. Тому наступне питання: чи дійсно це таки відбудеться? Наступальні дії агресора Російської Міди Федерації, Москва? Не, планы-то у них, да, смотрите, планы, да, у них есть продвигаться. Ну, понятно, планы. Причем они хотят быстро, но здесь все равно какой-то тупик у них будет. Все равно тупик здесь. Как и раньше, они ну, не получат того, что они хотят. Запорожская область. Наступательные действия Запорожская область. тут похожие карты до да, попытка э, продвигаться но здесь покажу и все равно у них смотрите у них основная цель я думаю это донецкая область тут тоже тупик выпадает у них основные основная цель на первом плане другая донецкая похоже Зараз, як ніколи, ми дуже потребуємо допомоги від інших країн. Чи будемо ми її отримувати? Чи посилиться ця допомога для України? Они, видите, продолжают. Они все равно. Я понимаю, что сейчас они как бы показывают одно и то же, да? Произойдут какие-то события, что вынудят. Здесь уже речь идет о не наступлении, а о уходе. Обходе, отступлении. Помощь. Помощь будет, но афишироваться она не будет. Будет помощь. Чи достаточно будет ее, чтобы стримовать ворога? Будем ждать каких-то действий, я вот так скажу, будем ждать каких-то действий от украинских вооруженных сил, дай бог, чтобы они были успешными. Ну, то есть есть все предпосылки на это. Главное, чтобы все получилось. Где как, не будем говорить. Да, да, известно. Просто тримаємо кулачки и сподіваемся на те, что удастся mm -hmm. все реализовать. Mm -hmm. Також розуміємо, що зараз ворог значно посилив обстріли по території України, використовує значно більше шахедів, плюс комбіновані атаки. Ну і ми бачимо, що це на превеликий жаль приносить ті наслідки, яких бажав ворог. Чи вдасться знайти протидію? Можливо, за допомогою партнерів чи самотужки, ми знайдемо якусь можливість зупиняти такі атаки. або принаймні мінімалізувати наслідки. Водуха. Водуха. Ну, ведь они меняют тактику. сделать тяжело. Ну, чтобы прямо так противодействие. Ну, тут 50 на 50, тут, потому что старший аркан влюбленный первый выпал. Ну, какие-то действия будут предприниматься к этому. Ну, тоже, да, тут есть изобретательность, есть изобретательный подход, вот так скажем, к этому. Ну, сложно все это, очень сложно. Позиція Трампа зараз ми хочеться поговорити не про його слова, а про його реальні дії. Навіть можливо, ми подивимось не тільки Трампа, а США, тому що США це не, не один Трамп на щастя. Це чи будемо ми отримувати ту підтримку, якої сьогодні потребує Україна саме від США. Попажу. Очень мало. Но э, попажу. Это может быть э, сначала мало, э, но это может маленькая, но мощная. Вот так еще. Но это позже. Тоді, можливо, інакше трішки сформулюю ще не підтримку, а чи отримає тиск на Росію. Чи буде достатній тиск на Росію, щоб, можливо, трішечки їх застопорити в деяких моментах? З США будуть, ЗБУТ оказувати мочно на Росію. Вот чтобы прямо мощную, нет. Пока не э, произойдут какие-то трагические события в мире или трагическое событие в мире, э, когда к этому явно будет причастна Россия. Вот тогда да. Что наибольшим часом это произойдет. Ну да. Ми знаємо, що зараз Європа активно готується теж до ймовірності військових дій на своїй території, чи все ж таки наважиться Росія розпочати війну з Європою? Росія почне відкриту війну з Європою. Ну, так как раньше, вот она бы хотела, да? У нее сейчас ограниченные возможности для этого. У нее одно или два направления. Они показывают здесь одно и то же. Знаете, это вот что-то линия границ, вот на границах. Но и при этом еще плюс какая-то мощная диверсионная деятельность. Тут не про вторження, а про іменно да, ну, пощекотати нерви. Тобто, да, так, якісь страни можуть столкнутися з цією агресією. Багато ми вже насправді говорили на цю тему. Дуже шкода, що люди чекають, щоб дійсно почала, ця біда прийшла в їх дім для того, щоб почати щось робити. Але тим не менше. Знаємо про те, що плануються зміни зараз в українському уряді. Вже оголосили про заміну прем'єр-міністра України. До чого ці зміни, чи будуть вони все ж таки на краще для України? Заміна прем'єр-міністра України. Ну, може, не одразу ми це увидим, но по-любому к лучшому, по-любому. По Потому що, оно вже не може так бути, як воно есть. Зараз, відсіл, чуємо, про загрозу для Володимира Зеленського, про замахи, які вже намагалися скоїти, які ще плануються. Що, що чекає на Володимира Зеленського? Чи є зараз дійсно ну, така я загроза? Я діла вашу... розклади, остається опасність для Зеленського, остається. опасность для наших гейтманов погоны и остается опасность для определенных лидеров, каких-то политических деятелей определенных государств. То есть еще они будут пытаться это делать. Будем надеяться, что все эти попытки будут безуспешными, хотя есть несколько лидеров. На яких хотілося б сказати, хай би ця спроба була успішною. Зараз, зараз хотілося б також підняти тему обмінів, Чи все ж таки вдасться знову налагодити цей процес і в подальшому мати великі обміни? Мін. Ну, этот тут тоже, видите, смотрите, оно будет. Оно, как и раньше, они показывают. Очень тяжело все это делать при участии третьих сторон. Да, тяжело будут. Будуть, але знову ж таки будуть росіяни знаходити можливості от таких провокацій, як це відбувалося минулі обміни. Я так розумію, так? Коли підсовували uh -huh. своїх, Ну, якщо ми говоримо про то, що повернення тіл да так є. Там, здається, перше, що перед цим був обмін, то теж вони міняли людей, які прийняли вже там російське громадянство в свій uh -huh. час, але їх віддавали як наших. Тому... Ну так, да, там теж вони пытаются троянських коней засунути. Ну, це було і раніше. Да? Просто раніше mm -hmm. карти показывали это, ну, спецслужби ж теж, они ж працюють над цим. Так, давайте тоді ще подивимося зараз, що відбувається безпосередньо в Кремлі, владі Росії, а, бо ми раніше говорили про ймовірність перевороту, про ймовірність того, що все ж таки намагатиметься. Прибрати Путіна чи на сьогоднішній день дійсно йде робота в цьому напрямку, чи поки що ні? тщательно скривають то, що там у них происходит. Ну, вот в последнее время там показаны были какие-то кадровые перестановки, которые должны произойти. Но будем смотреть на это. И также оно остается, да, оно висит в воздухе, что вот идет в фигуре Путина, там, я не знаю, тут же на карте не написано, но я так понимаю, двойники, опять же, да, планируют они, но это же они уже планируют сколько, да, Главное что реализация. Тщательно скрывают э, э, финансово, финансовое положение, вот именно критическое финансовое положение и то, что на самом деле происходит. Но я, у меня был такой расклад, у них сейчас планы. Э, Кремля. делая я расклад на эту тему, и вот фигура Путина там вот этот Санкт-Петербург, по-моему, у них съезд был. Они опять заговорили о грязной бомбе. И действительно, что Украина может сбросить на них грязную бомбу? На самом деле эту диверсию они планируют у себя или еще где-то, чтобы обвинить Украину, чтобы получить как бы разрешение официально для самих себя ударить тактическим ядерным оружием по Украине. Им может совдаться? Ну, э, про про э, произвести, причем это большие города российские, э, у себя они могут это сделать. Я не вижу, слава богу, чтобы в это поверили. Ну, не поверят в это. А -а -а. Звісно, було б добре, щоб вони безпосередньо в Кремлі застосували цю брудну зброю в момент, коли абсолютно всі головні обличчя Кремля знаходились безпосередньо там, але розуміємо, що більшість з них переховується і точно не сидять там, де мали би бути. Ну я вже много разів говорила: росіянам давно пора що їм... Кремлю совершенно наплевать на гражданское население. Я уже не говорю да, о военных, да. которых они бросают uh -huh. пачками на убой. Тем более на гражданское население. И так, там четко, там, за счет этого они планируют даже у себя. Вот, допустим, они же похищают детей на территории Украины, вывозят их со временно оккупированных территорий. И там четко было по раскладу, что эваку... объявить эвакуацию в связи с этим... Да? и что детей они везут, своих же детей, заметьте, они везут отдельно. Но у них это, у них так закон даже был принят о эвакуации, что детей почему-то они эвакуируют отдельно от родителей. Шахлы. Будемо далі спостерігати за більшістю з цих питань, тому що розуміємо, що ситуація може змінюватись, і будемо сподіватися на те, що все ж таки зміниться на нашу користь. Тим більше пам'ятаємо ваші попередні прогнози, що все ж таки має щось відбутися в світі, що глобально перевернеться ситуацію. До речі, можливо, ви проглядали це питання знову? чи… А ну, Ей вернись, того, что наближается, это что а ну, Это висит, да, какая-то трагическая. Ну, к сожалению, все происходит через трагическую ситуацию, да, что что-то кардинальным образом меняет. И здесь идет речь о каких-то ограничениях, да, но это туда, куда-то туда, дальше. А, а вообще то, что я не знаю, как там было в этих соглашениях. Вот, вот то, что изготовляют они, то, что надо изготовить, оно все равно что-то будет поступать и достаточно какой-то промежуток времени. Все, что касается для войны в Украине, то есть что-то, скорее всего, могут ограничить. Может быть, это финансовая помощь, но не военная, потому что здесь как-то военная. А что-то оно точно поступает. Вот тут четко, видите, плывет, поступает, летит. Угу. Ну, самая мова, да, за финансовую поддержку я как раз вон и говорила. А вот за финансовую, давайте точно вспомним, вот финансовая, угу. скорее всего, да, потому что тут финансовая. Угу. Они хотят ограничить финансовую поддержку, когда совершенно. Именно финансовую. Ну да, вот финансовую, да, какая-то тут есть составляющая. Угу. А також давайте вже зараз продовжимо тему США, яка стосується, бо це і безпосередньо нас теж буде стосуватися. Зараз низка протестів відбувається в Лос-Анджелесі, і також буквально перед нашим інтерв'ю прочитала про те, що США готується до наймасштабнішого протесту проти Трампа. А, чи призведе це зрештою до імпічменту президента? не вижу И пока не вижу чтобы они привели тут тоже он тут знаете тут оно как-то все достаточно протесты протестами там есть а обоснования для этих протестов а с другой стороны здесь могут быть совершены какие-то действия именно искусственного характера какие-то негативные действия и когда обыграть ситуацию эту Трамп так обыграет ее, что вот он будет выглядеть как спасителем, знаете, такая очень похожая тактика mm -hmm. с кремлевской властью прямо, когда mm -hmm. те тоже у себя что-то делают, да, вот такое негативное, а потом кричат, что там есть враги и с ними надо бороться, вот что-то типа такого як це все, що зараз відбувається в США, тут конфлікти Маска з Трампом, конфлікти безпосередньо громадян США, Протести, точніше щодо Трампа, як це все вплине на підтримку США України, чи зараз Трамп займе позицію, все ж таки, дотиснути Путіна для того, щоб завершити цю війну, чи буде продовжувати тиснути якраз таки на Україну? Бо розуміємо, що зараз йому ця перемога конче необхідна, щоб показати себе таким бравим молодцем, яким він власне себе й намагався продемонструвати. Как мы задаем вопрос, Алена, протесты в США влияют на так, Украине? Так, так, давайте как так. Протесты в США влияют на войну. С одной стороны, это на руку Трампа. Он будет говорить, вот видите, у нас внутри, нам надо внутрь, то есть внутрь. То есть ему это как бы на руку. Тут еще вопрос, как, почему оно как это так все это разгорается вдруг, понимаете, mm -hmm. все это? что я должен сосредоточить это здесь ну, в плане таком, что касается Кремля. Смотрите, все равно, вот несмотря ни на что, будут приложены какие-то действия для того, чтобы прекратить эту войну. Будут. Потому что все равно сроки остаются. Для Трампа, видите, он э, не... Э, не справляется со своими. Вот те, кто за ним стоит, кто его поставил на эту должность, он не выполняет обещания. То есть от него как бы толку нет. Я не удивлюсь, что вот эти... Ну, понятно, что протесты просто так не возникают, что... То есть ему это на сегодняшний момент, как ни странно, ему где-то это на руку. Так, тут знаєте, ви, ви сказали, що все ж таки будуть знайдені методи, як це все завершити, тому тут більше давайте може, ми уточнимо на кого буде більше спрямований тиск, щоб це завершили. Все ж таки шляхом тиску світового на Україну буде завершена ця війна, чи тиск все ж таки буде здійснений на Росію. Буде давлення на Україну буде? Там подавление на Украину. Давление на Россию. И на Украину, и на Россию. Mm -hmm. И на Украину, и на Россию. Чтобы усадить за стол переговоров, чтобы уже в конце концов начали договариваться. И туда, и туда. Но он еще тут, тут очень хитрые карты. То есть, как бы, вот то, что касается России, он еще надеется с Россией поиметь что-то в плане либо финансов, либо ресурсов. Ну, причем в очень таком, по тузу Пентакли, в очень-очень большом масштабе. И таким образом mm -hmm. подыграть им, как вариант. Що ж будемо дивитися, як це все буде просуватися надалі, і тоді вже будемо конкретизувати, можливо, більш детальніше розуміти, як формувати наші питання, щоб Розуміти, якою буде ситуація надалі, також нещодавно сталася така заява голови російської делегації Мединського про те, що які нібито від громадян Росії говорив, що всі за те, щоби нарешті арешникам лупанули по Києву, по Львову. А чи дійсно зараз будуть до цього дослухатися, і щоб задовільнити потреби російських громадян, дійсно щинять такий удар, жахливий на території України? Я вчера делала такой расклад, как раз-таки на эту тему, и там интересные комментарии под этим видео россияне mm -hmm. пишут. И, ну, некоторые пишут, да, надо, типа, надо. и Причем действительно оказалось, что больше агрессивных женщин. А другие пишут, там ник же непонятный. Mm -hmm. Есть такие, что нет, мы, про... мы такие, такого мы вообще не говорили, мы против, против этого. А вот есть прямо с женским ником, да, давно уже пора. Ну, то есть ей там пишут ну, mm -hmm. в таком комментарии. Давайте посмотрим, будет Кремль применять, применит Кремль по территории России? Орешник, не орешник, ну что-то типа такого. Будет применять. Орешник, не орешник, ну что-то типа такого. желание есть, но нет у них консенсуса к этому. Во-первых, орешник. Орешника они боятся, как черт лада нас сами, потому что он непредсказуем. И тоже у меня был расклад на этот орешник, там зарубежные Военные эксперты, включая наших военных экспертов, охарактеризовали, что это на самом деле старая модель, там, 16-15 mm -hmm. года, и она больше идет, как видите, психологическое давление на Украину. Вот здесь вот это действительно чисто психологическое воздействие. Но, к сожалению, они нанесли удар по Днепру, и ну, мы видели, да, к чему это. Вот они в таком плане. Если туда даже присоединить какой-то, он предназначен для малого ядерного заряда, но они боятся сами остаться без крыши над головой. Тут больше рассматривалось, может быть, при, предпринять что-то, ну запустить что-то другое. Ну, оно же сейчас ядерка, она же вся разная, да? Мы привыкли к этой условной красной кнопке, которая, ну, совсем mm -hmm. все конец. Тут есть что-то другое, но они и этого боятся. На них идет сейчас жесткое давление извне, не делать этого. Ну, тут двойка, как бы, еще как бы, желание вот что-то по воде, да, вот по воде или что-то с водой связанное, желание есть. Ну, карта пассива, я не вижу пока этого. Також прочитала нещодавно, що така була заява про те, що припинення вогню в Україні несе ризики для НАТО, бо дасть РФ збільшити кількість зброї. А чи свідчить ця заява про те, що країни НАТО зараз навпаки зацікавлені в тому, щоб не припинявся вогонь по Україні, тому що бояться за те, що Росія піде на інші країни, які на сьогоднішній день є членами альянсу? Нато кусі продовження війни в Україні. Смотря кто, видите, здесь двойки пошли, двойки. Смотря кто, то есть да, одни да, другие нет. Двойка и старший аркан влюбленные. То есть одни быстрее, чтобы этот кошмар закончился, а другие для того, чтобы он как бы продолжался. Да, правда. Чи є якийсь вихід тоді з цього? Якщо дійсно ми раніше полягалися, і зараз ми теж полягаємось на те, що інші країни об'єднають зусилля і допоможуть завершити цю війну. Якщо є частини, які абсолютно в цьому не зацікавлені, і навпаки, зацікавлені, щоб це продовжувалось, чи є тоді якийсь вихід для України, щоб війна нарешті припинилася? Виха для України була наконець, таки я з є. выход есть ну давайте так я уже раньше говорила и говорю сейчас во-первых это сделают украинские вооруженные силы мы не будем говорить как и ну вообще uh -huh. да в каком масштабе uh -huh. и сама Россия своими действиями приведет к тому что они будут вынуждены это остановить